Я думаю, что участники нашего форума получили ответы на наиболее острые вопросы, которые волнуют сегодня и Россию, и Африку. Сотрудничество между равноправными и суверенными государствами – это всегда дорога с двусторонним движением. И нам, россиянам, всегда чрезвычайно важно знать мнение наших африканских партнеров о ситуации в мире и о перспективах нашего сотрудничества. Я имею честь предоставить слово председателю Африканского союза, президенту Союза Коморских островов, его превосходительству господину Ассумани. Excellences, Monsieur Vladimir Poutine, président de la Fédération de Russie, Excellences, Mesdames et Messieurs les chefs d'État et de gouvernement des États membres de l'Union africaine, Excellences, Monsieur Moussa Faki, président de la Commission de l'Union africaine, Excellences, Mesdames et Messieurs les représentants des autorités de la Fédération de Russie et de la ville de Saint-Pétersbourg, distingués invités, je suis honoré de porter aujourd'hui la voix de l'Union africaine à ce deuxième sommet Russie-Afrique de Saint-Pétersbourg. Je suis très heureux également d'apporter l'éclairage de notre organisation sur un certain nombre de questions majeures pour l'Afrique, mais aussi sur la promotion de notre partenariat avec la Russie, une puissance mondiale active dans notre continent. Mais permettez-moi tout d'abord d'adresser mes remerciements les plus chaleureux au nom de l'Union africaine et à mon nom personnel aux autorités russes pour la qualité de l'organisation de ce sommet et pour l'accueil chaleureux et exceptionnel qui nous est réservé dans cette merveilleuse ville de Saint-Pétersbourg. Cette mégapole qui est la Venise du Nord est l'expression parfaite de la rencontre du génie russe, de la volonté politique de Pierre le Grand. Aussi, choisir Saint-Pétersbourg pour tenir ce second sommet Russie-Afrique, c'est aussi rendre hommage à une histoire commune entre l'Afrique et la Russie dont les liens ne sont plus à démontrer. Excellences, Mesdames et Messieurs, honorables assistances, le monde multipolaire du XXIe siècle ne peut se renfermer sur soi, raison pour laquelle l'Afrique veut établir des partenariats toujours plus équilibrés et sincères entre notre continent et le reste du monde. Ainsi, sur le plan économique, l'Afrique, où vivront 3,8 milliards d'habitants à la fin de ce siècle, souhaite des partenariats mutuellement bénéfiques avec des pays, mais aussi avec les grands bailleurs bi- et multilatéraux. Notre continent a les moyens de le faire, compte tenu de l'abondance et de la diversité de ses ressources humaines et naturelles incontestables et du dynamisme de sa main-d'œuvre qui est à la fois qualifiée, compétente et compétitive. Dans ce schéma, il est évident à nos yeux que la Russie a toute sa place pour se poser en tant que partenaire majeur et nous sommes prêts à aborder avec elle toutes les grandes questions de coopération. J'estime alors que la présente édition du sommet Russie-Afrique se tient à un moment charnière pour l'Afrique. Comme vous le savez, dans le but d'accélérer l'intégration économique du continent, les États membres ont officiellement lancé
au cours du sommet de Niamey du 7 juillet 2018, la zone de libre-échange continentale africaine. La création de cet espace économique et commercial unifié contribuera sans doute à la mise en application de la vision des aspirations de l'agenda de l'Union africaine 2063. La ZLECAf, ce vaste marché continental à devenir, offrira en effet de réels débouchés et des opportunités de croissance aux entreprises locales et étrangères investissant en Afrique. Mais pour qu'elles puissent atteindre pleinement ces objectifs, nos partenaires doivent aussi s'adapter résolument aux priorités du continent, déclinées en des projets phares contenus dans l'agenda 2063 de l'Union africaine. La problématique des infrastructures, de l'interconnexion et de l'industrialisation, ainsi que la question des énergies, constituent des domaines essentiels sur lesquels nous et la Russie devrions axer nos actions. Il est donc plus qu'urgent de réorienter notre approche pour construire un partenariat stratégique à même d'accélérer la diversification de nos économies. C'est d'autant plus qu'elle se caractérise par une prédominance à l'exportation des matières premières, à transformer et à industrialiser afin de favoriser la création d'emplois durables au bénéfice de nos populations, mais particulièrement de notre jeunesse. À cet égard, il est important de renforcer le partenariat public-privé entre l'Afrique et la Russie pour débloquer le potentiel du secteur privé en tant qu'acteur clé du développement. Certes, le secteur privé africain demeure un levier essentiel pour accélérer la diversification économique grâce à l'innovation dans des domaines à fort potentiel tels que l'agriculture, l'agro-industrie, la santé, l'éducation, les infrastructures, l'énergie et j'en passe. Cependant, les entreprises africaines ont besoin de nouvelles politiques de soutien pour renforcer leur productivité et exploiter les débouchés commerciaux existants. Le secteur privé africain, qui représente 80% de la production totale du continent, 2/3 de l'investissement, 3/4 du crédit et emploie 90% de la population en âge de travailler, est un maillon essentiel de notre continent et un allié important pour les pays partenaires. Nous comptons alors sur la Russie, aussi bien sur son secteur privé que sur son secteur public, pour apporter cette contribution à l'industrialisation, au renforcement du secteur privé africain dans un partenariat gagnant-gagnant. Excellences, Mesdames et Messieurs, honorables assistants, un autre domaine, un non des moindres, à savoir l'investissement dans le numérique, revêt un caractère tout aussi promoteur dans le cadre de notre partenariat. En effet, la révolution numérique offre une excellente perspective au continent pour accélérer sa participation dans la 4e révolution industrielle et tirer le meilleur parti des opportunités économiques et sociales qui en découlent. L'avènement rapide de cette nouvelle révolution nous incline alors à consacrer davantage d'efforts pour la formulation de programmes d'éducation et de formation axés sur le renforcement et l'employabilité des jeunes Africains et une collaboration efficace entre le secteur public, le secteur privé et les institutions financières. Excellences, Mesdames et Messieurs, notre ambition commune est d'identifier les voies et les moyens de rehausser notre partenariat au bénéfice de nos peuples. Et permettez-moi, dans ce contexte,
de m'attarder sur une question d'actualité, l'approvisionnement de céréales qui est essentiel, pour ne pas dire vital à l'Afrique, mais dont la suspension risque aujourd'hui d'affecter notre partenariat. La Russie est un partenaire stratégique pour l'Afrique, avec une contribution significative dans la réduction de l'insécurité alimentaire. Elle apporte à notre continent 30% de ses approvisionnements en céréales et la quasi-totalité de ses importations, 95%, est constituée de 11,9 millions de tonnes de blé pour une valeur de 3,3 milliards de dollars. Notre action a toujours été d'aller dans le sens du renforcement de ce partenariat pour que tous les pays africains puissent en bénéficier. C'est d'ailleurs l'une des recommandations du dernier sommet russe-Afrique qui a eu lieu à Sochi en 2019. Mais force est de constater aujourd'hui, avec la crise russo-ukrainienne, que l'avenir de ce partenariat se trouvera menacé si la crise persiste. Donc, un accord doit être possible pour essayer de sauver les milliers de personnes qui sont dépendantes de ces importations. La sécurité alimentaire et économique de l'Afrique sera surtout menacée, d'autant plus que le continent est d'ores et déjà durement affecté par le choc des prix des denrées alimentaires provoqué par l'interruption de leur approvisionnement. Nous exhortons alors les parties prenantes à trouver un terrain d'entente pour permettre la reprise d'un fret sécurisé des céréales et engrais d'Ukraine et de Russie vers notre continent. Mesdames et Messieurs, l'Afrique est disposée à raffermir sa coopération avec la Russie dans tous les secteurs, et plus particulièrement pour contribuer à assurer la paix et la stabilité. L'Union africaine, comme vous le savez, a pour mission principale depuis sa création de promouvoir la paix et la sécurité sur le continent. Mais malheureusement, nous vivons des actes que vous connaissez tous, à même d'affronter pour essayer d'y mettre fin. Et comme vous le savez dernièrement, ce qui s'est arrivé au Niger, je m'associe à l'Union africaine au communiqué sorti par la communauté africaine pour condamner ce qui s'est passé au Niger et recommander le rétablissement de l'ordre constitutionnel et la libération du président Bazoum et sa famille. En tout état de cause, l'appui russe à la cause de la stabilité africaine passe aussi, à nos yeux, par la nécessaire conclusion d'une paix effective entre la Russie et l'Ukraine. C'est d'ailleurs le message que l'Union africaine a voulu transmettre il y a un mois, lorsque certains de mes collègues et moi-même sommes allés à rencontrer le président Zelensky à Kiev et notre frère Vladimir Poutine à Saint-Pétersbourg ici même, dans le cadre de la mission de paix de l'Union africaine. Nous restons confiants que notre appel à la paix sera entendu, car le monde en a grand besoin. Aussi, au nom de l'Union africaine, j'appelle à nouveau de tous mes vœux à une nouvelle coexistence pacifique entre la Russie et l'Ukraine, deux peuples frères et voisins, et les peuples d'Afrique, bien sûr, en seront profondément reconnaissants. Mesdames et Messieurs, dans le monde globalisé dans lequel nous vivons, nous devons nous engager ensemble pour un multilatéralisme plus inclusif et plus effectif. Nous pensons collectivement, nous les Africains, que le monde d'aujourd'hui ne peut se passer d'une réforme en profondeur du système international et concrètement de l'Organisation des Nations Unies. L'Afrique d'aujourd'hui et de demain a le droit d'obtenir sa participation au système de décision collectif et d'accéder au Conseil de sécurité en tant que membre permanent. Ce fut le combat de mes prédécesseurs et c'est aujourd'hui le mien et ce sera, soyez-en sûrs, celui de mon successeur le jour venu. Et je me réjouis
qu'il y ait sur ce sujet un point de vue commun entre notre continent et la Fédération de Russie, que j'appelle à applaudir, et j'exprime le vœu que les autorités russes continueront de se faire l'avocat de cette juste cause dans les enceintes internationales. L'Afrique mène aussi le même plaidoyer s'agissant de son adhésion comme membre à part entière au sein du G20, car pour plus d'équité et de justice, elle ne peut pas être écartée des instances décisionnelles mondiales. Nous remercions dans ce contexte les pays membres du G20 qui ont bien voulu donner leur accord à cette adhésion. Excellences, Mesdames et Messieurs, ce deuxième sommet Russie-Afrique nous offre une réelle opportunité de développer une meilleure compréhension de ce que nous devons faire ensemble pour favoriser l'investissement afin d'exploiter au mieux le potentiel énorme dont regorge l'Afrique avec tout l'appui que la Russie peut nous apporter. Je souhaite alors que les présentes assises permettent de formuler des recommandations opérationnelles pratiques pour renforcer le partenariat public-privé entre la Russie et l'Afrique. Il m'aurait fallu disposer encore de plus d'heures pour vous dire combien notre continent croit à la vertu de la coopération russo-africaine dans la dignité et le partenariat mutuel. Je souhaite donc du fond du cœur que ce deuxième sommet Russie-Afrique soit l'occasion d'approfondir le contenu de cette grande idée pour la paix, le progrès et la prospérité de la Russie et du continent africain dans l'intérêt de leur peuple. Je vous remercie. Большое спасибо, господин президент. Ваше выступление показало, что точки зрения России и Африки и по ситуации в мире, и по новым возможностям, которые открываются в наших отношениях, весьма близки, а по некоторым пунктам они совпадают. Хочу сказать, что отличие второго форума «Россия-Африка» заключается в том, что он не только экономический, но и гуманитарный. И это значит, что и Россию, и Африку волнуют не только материальные, но и духовные ценности. И я предоставляю слово Его Святейшеству, Святейшему Патриарху Московскому и всея Руси Кириллу. Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Владимир Владимирович, президент Российской Федерации, Ваше превосходительство, уважаемый господин Азали Сумани, президент Союза Коморских островов, досточтимые главы и высокие представители стран Африки. Сердечно всех вас приветствую и благодарю за приглашение выступить на столь представительной встрече, посвященной развитию сотрудничества между Россией и государствами африканского континента. Нынешний форум действительно яркое событие в международной жизни, имеющее важное политическое, экономическое и, я бы сказал, также духовно-культурное значение. Несмотря на географическую отдаленность, народы наших стран связывают добрые отношения. Секрет такой дружбы довольно прост. Россия никогда не рассматривала африканский континент как пространство для извлечения прибыли или как объект для колонизации. Никогда не говорила с народами Африки в высокомерном тоне, с позиции превосходства и силы. В трудные исторические моменты мы всегда старались проявлять солидарность и взаимовыручку. В непростое и ответственное время борьбы за независимость и за определение стран Африки Россия старалась активно поддерживать эти народы, а затем вместе с ними трудилась над созиданием мирной жизни, над развитием многих инфраструктурных проектов. Замечательно, что это сотрудничество продолжается и сегодня. Добрые чувства, которые нас связывают, проверены временем. Их прочным основанием является в том числе и общее понимание фундаментальных основ
человеческой жизни и глубокая приверженность неприходящим нравственным ценностям. Верность традиции, восприятие семьи как союза мужчины и женщины, любовь и уважение к своей истории, стремление к добру и справедливости – эти важные цивилизационные принципы имеют определяющее значение для русского человека и для жителей Африки, также дорожащих своей духовной и культурной самобытностью. Для нас эти принципы настолько важны, что мы готовы их защищать и отстаивать. Отстаивать же их приходится порой в очень непростых условиях. За последние десятилетия мир изменился до неузнаваемости. Я говорю сейчас не только о политической карте, об экономических процессах и техническом прогрессе, сколько о том опасном духовно-нравственном климате, который активно и даже агрессивно формируется усилиями многих западных стран. Моральный релятивизм, культ потребления, свобода, ложно понятая как вседозволенность, уничтожение института традиционной семьи – все это лишь неполный список тех бед, которые несет насаждаемая определенными силами на Западе система ценностей, а вернее сказать антиценностей, поскольку их принятие неизбежно ведет человечество к глубокой культурной и духовной деградации. Слава Богу, эту опасность хорошо понимают не только в России, где принимаются законы, призванные оградить общество от пропаганды чуждой нам культуры и нравственно нездоровых явлений, но и в странах Африки. Знаю, что, несмотря на колоссальное давление, абсолютное большинство африканских стран категорически отвергает легализацию на законодательном уровне так называемых однополых союзов, эвтаназии и прочих с религиозной точки зрения греховных явлений. Все это, безусловно, сближает наши позиции. Мы исходим из одних и тех же базовых принципов, а потому всегда радуемся, когда встречаемся с единомышленниками. Замечательно, что усиливается роль Африки в международных отношениях. Ярким примером служат миротворческие инициативы африканских стран, их активное участие в решении континентальных глобальных проблем. Уверен, что Россия и Африка вместе могут предложить миру конструктивную модель честных и справедливых отношений между народами. К сожалению, не все на международной арене сегодня готовы к тому, чтобы всегда вести равноправный диалог. Ряд западных государств все еще не отпускает их колониальное прошлое, и они продолжают мыслить и действовать по этому шаблону. Надеюсь, что развитие добрых отношений между Россией и странами Африки послужит дальнейшему утверждению традиционных нравственных ценностей в мире. Еще одним преступным инструментом в современной политике являются попытки разжигания межрелигиозной розни. Со скорбью отмечаю, что на африканском континенте эти явления получили опасное распространение. К сожалению, наибольшим гонениям подвергаются христиане. Пользуясь случаем, как предстоятель Русской Православной Церкви, с болью в сердце горячо призываю всех, кто имеет возможность и реальную власть повлиять на эту трагическую ситуацию, сделав все для того, чтобы в том числе и защитить преследуемых христиан на африканском континенте. Печальный опыт последних десятилетий, история многих региональных конфликтов свидетельствует о том, что провокации на религиозной почве нередко инициируются и финансируются теми, кто желает ослабления страны изнутри и действует по известному принципу «разделяй и властвуй». Крайне важно не допускать разжигания розни по религиозному признаку. Это становится тем более актуальным с учетом многоконфессионального и полиэтнического характера большинства африканских стран. Культурное и национальное разнообразие – это богатство любой страны, которое необходимо бережно хранить. Россия, я верю, готова делиться своим многовековым опытом в этой сфере. В нашей стране проживает более сотни национальностей. В ней гармонично существуют и представители разных религий и конфессий – православные христиане, католики, протестанты, мусульмане, иудеи, буддисты. Мы не просто веками живем бок о бок, мы свободно исповедуем свою веру и сотрудничаем в просветительской, гуманитарной, миротворческой и социальной и других сферах. И в качестве инструментов мы создали соответствующие организации, в рамках которых мы не только советуемся друг с другом, но и вырабатываем некую программу общих действий.
Что касается Русской Православной Церкви, то она, осознавая особую ответственность за судьбы исторически относящихся к ней народов, стремится сделать все, чтобы воспитывать в людях верность правде Божией, уважение к традиции и любовь к своей стране. Недавно Православная Церковь, в том числе и откликаясь на просьбу верующих православных людей в Африке, ради духовного окормления православных, находящихся на этом континенте, и учитывая потребность нашей деятельности в Африке, создала экзархат Русской Православной Церкви на Африканском континенте. Вместе с тем, присутствие Русской Православной Церкви на территории Африки не какая-то беспрецедентная новация. Русские приходы начали появляться на континенте еще в XIX и начале XX века. Так в Абиссинии, нынешней Эфиопии, в 1889 и в 1896 году были построены русские храмы. Постоянный приход Русской Православной Церкви в Египте был создан в 1914 году. После революции в России в связи с началом оттока беженцев из нашей страны приходов в Африке стало открываться еще больше. В 1920 году был освящен храм в Тунисе, в 1922 был создан приход в Алжире, в 1927 открыты русские православные приходы на территории Марокко, а в 1998 году мне довелось освящать первый русский храм в Южноафриканской Республике. В должности председателя отдела внешнецерковной связи Московского патриархата, а затем в качестве патриарха я посетил с 1971 по 2016 год 18 стран на африканском континенте, на севере, на юге, на востоке, на западе и в центре. Особенно важной считаю свою встречу с господином Нельсоном Манделой в его доме в Суэто в ноябре 1990 года. В том году, 11 февраля, он был освобожден из длительного заключения, и я, как кажется, был первым иностранцем, кого он принял в своем доме. Господин Мандела просил меня передать властям Советского Союза благодарность за решающую помощь в поддержке и в снабжении, в том числе и всем необходимым для ведения борьбы с режимом апартеида. Как известно, в 1904 году господин Мандела стал президентом Южноафриканской Республики. И я сохраняю самую добрую память об этом человеке, который действительно так много сделал для освобождения мира вообще от того, чтобы апартеид воспринимался как нечто, с чем можно мириться. К глубокому сожалению, в 2019 году предстоятель Александрийской греческой церкви, патриарх Феодор, конечно, под внешним давлением решил признать раскольническую церковную группу на Украине. Вот эти печальные обстоятельства, повторюсь еще раз, побудили Русскую Православную Церковь создать в декабре 2021 года Патриарший экзархат Африки. Потому что мы мыслили так, что патриарх Александрийский, греческий патриарх, мог бы как бы в том числе представлять и всю православную церковь на африканском континенте. Но он на поводу определенных западных сил пошел на то, чтобы создать вот этот новый раскол в православии. И поэтому, конечно, мы должны были откликнуться на это деяние. И в не последнюю очередь, а в одну из самых первых мы приняли решение об организации жизни православных церквей на африканском континенте. Среди африканцев есть не только русские люди, которые проживают в этих местах, но и местные люди, которые исповедуют православие и сегодня принадлежат нашей церкви. За прошедшие 1,5 года Патриарший экзархат Африки открыл более 200 приходов в 25 африканских странах. Помимо развития богослужебной жизни, удалось начать реализацию многих гуманитарных образовательных проектов, в частности, по переводу книг на местном языке и многое другое. Учреждение и активная деятельность экзархата вызвала большой интерес к Русской Православной Церкви со стороны африканцев. Для многих ценно то, что мы являемся церковью, бережно хранящих
апостольское преемство и учение, в таинствах и в духовном опыте. Церковь, которая не искажает богозаповеданные нормы нравственности в угоду модным идеологическим трендам. Развивая нашу пасторскую деятельность, мы стремимся вносить свой вклад в укрепление отношений между русской церковью, Россией и Африкой и улучшать качество жизни людей. В местах, где создаются наши приходы, появляются новые школы, водные скважины, электрические подстанции, больницы и культурные центры. Мы настроены конструктивно взаимодействовать и с другими религиозными организациями Африки. Наши приходы получают регистрацию в полном соответствии с законодательством стран, где они учреждаются. Хотел бы особенно поблагодарить за это лидеров данных государств. Московский патриархат открыт к любым инициативам, направленным на благо людей, на созидание мира и помощь труждающимся. С любовью и уважением, обращаясь к жителям африканского континента, призываю на всех вас благословение Божие. Господь да ниспошлет народам ваших стран мир и благоденствие, а государствам, руководителям народов ваших мудрость, терпение и крепость сил. Надеюсь, что нынешний форум послужит дальнейшему развитию сотрудничества наших народов во всех сферах общественной жизни. Благодарю вас за внимание и желаю успехов в работе. Большое спасибо, Ваше Святейшество, за ваше выступление, в котором вы дали глубокий анализ гуманитарной составляющей нашего сотрудничества и особо подчеркнули важность межрелигиозного диалога для решения задач гуманитарного развития.